Так. Итак, замена печки. Для начала нужно снять бардачок. Снимается он очень просто. Нужна длинная отвертка или длинная бита на шуруповерт, как у меня. Сначала откручиваем нижнее. Все, никаких проблем. Средняя и верхняя. Там просто достается, там никаких защиток, ничего нет. Все, печка у нас появилась. Так, далее понадобится отвертка или и бита Торкс 20. Откручиваем колпачок привода заслонки. Он на 2 саморезах, по-моему, нет, на 3. Снимаем просто на себя. Дальше разъем, питающий заслонку, убрали в сторону, чтобы не мешался. Куда эти убрать-то? Ай, ладно, хрен с ним. Привод снимается просто легким покачиванием и тянем на себя. Все. Так, дальше тем же торксом 20 нужно будет открутить вот эту нижнюю крышку. Значит, она держится на 4 саморезах. Так, первый саморез вот здесь. Сейчас нащупаю. Оп, вот он. Так, вот так вот. Первый саморез. Они отличаются от тех, которые крепят заслонку. Или не отличаются. Так, дальше. Здесь саморез. Ну, его в принципе видно, если подлезть. Камеру уж не покажу. Все вполне удобно. Так. Дальше. Третий саморез. Здесь разъем. Ну, можно, в принципе, его уже убрать. То есть он просто весь поднимаем вверх. Вот такая фишечка на 2 контакта. Все, отцепили. Синяя это у нас идет к мотору. А вот эта черная, она у нас идет... Это уже идет с блока управления. Так, дальше. Здесь, в самой глубине, есть еще один саморез. Он также под отвертку. Но здесь уже обязательно нужна короткая отвертка. Потому что такой очень... Даже этой уже не очень удобно подлазить. Но еще можно. Особые трудности доставляет 4-й саморез, который находится вот там вот. Но здесь уже его, слава богу, нету. Кто-то до меня его
туда благополучно не поставил. Потому что мучение с ним. Кто-то ломает даже этот саморез. В принципе, он ни на что не влияет. 3 открутили, да, отломали. И все. Что там, куда полез? Так. Все, дальше вниз. Вот он. Вот 4-й саморез должен быть здесь. То есть 1, 2, 3, 4. Здесь пазик для провода. Обязательно нужно при установке обратить внимание, чтобы провод не попал ни сюда, ни тем более сюда под саморез. То есть именно в паз. Дальше. Здесь вот сверху есть гаечка на 10. Покажу. Вот. Видать, вот она. Я вижу. И вы не видите. Так, вот она гайка. К ней доступ есть. Ключом рожковым можно ее открутить. Сейчас приступим. Так, ну вот, в принципе, туда залезли. И такими вот мучительными движениями долго и нудно он должен откручиваться. Да, вот гайка идет. Не очень видно. Ну, собственно, достаточно ее ослабить. А дальше уже пальцами просто крутится вполне. Так, сейчас я, наверное, здесь что-то бы подложить. Вот так вот. Вот так вот лучше видно. И все, пальцем она еще не крутится. Она сразу же легко идет после первых полоборота. Так, ладно, камеру пока выключу, наверное. Не могу здесь одной рукой. Так, ну вот гайка выкручена. Сейчас мотор просто падает. Сейчас я его придерживаю. Но он вот выходит. И тащит за собой провод. Так, мотор у меня начал шуметь, издавать какой-то треск. То есть причина этого треска в том, что сносились щетки. Я уже тут пытался мазать, ничего не помогает, поэтому время тратить не нужно. Ставим новый мотор и все. Мотор от 10 подходит. Так, все, идем за новым. Так, вот новый мотор и старый. Новый пришлось маленько доработать, потому что у него концы были вот такие. Я их отрезал просто и соединил на новый мотор. Термоусадка. Вот. Дальше у него есть какой-то здесь диффузор дополнительный. Он крепится вот здесь, скобка стоит. И на противоположной стороне такая же. Скобки выглядят вот так. Просто отщелкиваются. И эта штука снимается. Далее нужно проверить, чтобы высота болтиков была одинаковая. То есть вот этот видно, родной явно выше,
это чуть ниже. Сейчас нужно поменять вот эту крышку с этой, иначе длины не хватит. Все, отщелкнулся. Ну, также и со вторым сейчас сделаем. Так, все, мотор готов. Крышку я переставил. Тут накинул смазки на всякий случай и закрыл это все скотчем, чтобы туда пыль не попадала. Это прямо на подшипник. Все, пошли устанавливать. Так, почему был взять мотор от десятки? Ну, это все главная цена. То есть мотор на Ниву 214 стоит от 6000, самый дешевый. Вот этот я взял за 2500. То есть, ну, доработки 5-минутные, и сэкономили довольно приличную сумму. Мотор один в один. Так, теперь нужно запустить провод в свое место. Там есть такая отверстие, дырка, кому как нравится. Так. И вот сюда нужно эту фишку просунуть вниз. То есть она должна выйти рядом с каналом. Нащупать можно. То есть отверстие туда вот идет, в сторону мотора. О, удобно вообще, ужас как. Обожаю такие позы. Все. Оп. Вот он. Так. Ну и все, теперь туда надо подняться. Натягиваем провод, и за счет того, что мы этот провод тянем, мотор повернется в правильную сторону и как раз попадет в свои пазы необходимые. Ну, конечно, применить ловкость придется. С первой попытки, конечно, он не встанет. Из-за того, что провода разной длины, он не встает как положено. Сейчас мы этот коротим чуть-чуть, чтобы они были одинаковые. Так вот. Так. Вот так. Вот так, да. Сейчас попробуем. О, точно. Все. Мотор зашел. Сейчас нужно наживить гайку. Так. Да. Что-то ничего не взял. Пинцет нужен. Конечно же. Так. Все, гайка на месте. Сейчас ее надо накрутить аккуратненько.
Затягиваю. Так, все. Теперь проверим на всякий случай перед окончательной сборкой. Все, работает. Никаких шумов, кроме ветра. Что все, собираем в обратном порядке.